Один из самых таких острых вопросов, который у нас возник, это ваши садики. При рождении ребенка уже надо записываться, становиться в очередь. Да-да. Сейчас у нас реальная очередь по городу, это 570 детей. Два года мы стоим, ждем мы даже не знаем, во сколько мы сможем пойти. Может быть, в три года, может быть, в четыре, потому что группы переполнены. Скажите, пожалуйста, а насколько остро стоит проблема устройства ребенка в детский садик? С 1992 года у нас закрыта часть групп. В 18-групповом детском саду существует только 12 групп. В городе очень много закрытых садиков, вот таких разрушенных. В итоге здесь mm -hmm. два корпуса. Почему бы их не отремонтировать и не сдать детей? Дядських садіків, щоб мої подарушки ходили. Я думаю, Дніпроджинськ виграє, тому що це наші дітки, це наше майбутнє. Перемогти у шоу Таня прагне не лише заради місії міста. Вона хоче довести батькові, що таки вміє танцювати. І це бідне захоплення. За таких умов тато обіцяв допомогти Тетяні поєднати її хобі зі своєю мрією. Я очень хочу встать бизнес-леди, открыть свой танцевальный центр, в который будут разные направления. А для того, чтобы сделать адекватный ремонт в моей студии, в этом мне поможет мой отец. В пять лет, я помню, был такой случай, что ее с бальной школы просто выгнали. В десятом классе она уже училась на экономическом. Ну, хотелось, чтобы она ходила на работу, зарабатывала много денег. Но мы не думали, что она будет танцевать, потому что она была не гибкая. Планировалось так, что, в общем-то, поедет за границу работать, может быть, в посольство. Поступила она на международный бизнес, благополучно его закончила. В тот момент я не думал, что танцы могут дать безбедное существование в будущем. А поки Таня докладає усіх зусиль, аби тато повірив у власну доньку та ее команду. Будем создавать да, атмосферу завода. Знаете, вот как рабочие. Satisfaction. Посыл ваш должен быть «хватит». И вот это «хватит», вот это истерия. Последняя капля. Должна выливаться ваше движение. Шансы, мне кажется, велики, потому что очень они эмоциональные. Погнали! Дальше начинает звучать музыка танго. И вы все такие страстные. Снимаете с себя комбинезоны. И начинаете танцевать, да? Ну что-то очень яженькое.